Я продолжаю помогать мужу с внутренней отделкой дома, бюджетной и своими руками. Подходит к завершению отделочные работы в санузле. Недавно я прошпаклевала стены и теперь приступила к покраске. Выбрала белый цвет, такой же, как и на потолке. В это время муж покрывал лаком столешницу, которую сделал своими руками. Краска высохла, и я приступаю к плинтусам из пластикового уголка на потолке и между окрашенными стенами и плиткой. Я выбрала именно уголок, чтобы в дальнейшем было проще поддерживать чистоту. В доме будет 4 цветовые гаммы: белый, коричневый, серый и акцентный черный. В санузле мы придерживаемся этой же палитры. Далее начнем обустройство санузла.